Ребятки, Рио 12 года. Пробег 106, ну скорее всего 150 все. Рио 12 года 1.4. Появилось странное постукивание. Скорее всего начало убегать через сальник коленвала масло. Хозяин прощелкал этот момент. Хоть и датчик давления не загорался, но тем не менее. Странное постукивание именно на горячую. Был в сервисе, сказали, что скинули ремень, сказали: чувак, у тебя шатун, будешь ездить, он дальше вылезет. Вот, скажем так, замена приплюсуется еще коленчатого вала, который стоит в районе 30 тысяч. Вот, сейчас мы послушаем под капотом. Вот как-то так. Вроде как коленвал, потому что ремень скидывали. Крутились только коленвал и распредвалы. Вот в такт попадает или не попадает вообще. То есть то стучит, то не стучит. При нагрузке не слышно. Незаметно даже вибрация. А тут немного как бы есть. Ну, в общем-то, ребята, готовлюсь к ремонту. Вот, тысяч так 20-30 надо готовить. А там посмотрим. Дальше снимем еще продолжение видео. Пропадет ли этот стук. 106 тысяч. Ну, навряд ли, конечно, такой пробег. Рио 12 год. Вот так вот. Масло, датчик загорается, когда нет давления. А тут есть подозрение, прощелкан уровень масла. Вот. У них есть такое. А масло убежало, скорее всего, по подозрениям из-за сальника коленвала. Вот как-то так. Дальше снимем видос, что получится. Давайте, всем удачи. Берегите свои автомобили, а прежде всего здоровья. Ждите продолжения.